Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать на канал Safe и Life. Австралийка Кэтрин Свиличич живет вместе со своим мужем и двухлетней дочерью Шарлоттой в пригороде австралийского города Кернс. А недавно их семья пополнилась еще одним членом семьи, доберманом по кличке Хан. От пса отказались прежние хозяева, но Кэтрин с мужем, когда увидели его в приюте, без раздумий взяли к себе. Всего 4 дня спустя после того, как доберман обрел новых хозяев, он вместе с маленькой Шарлоттой играл во дворе. Казалось, что ребенок отлично ладит с животным, но внезапно пес оскалился и зарычал. Спустя мгновение он ухватил девочку за подгузник и отпрыгнул с ней в сторону. Насмерть испуганная мама бросилась спасать свою малышку, но выяснилось, что опасность уже миновала. На самом деле Хан не нападал на малышку, как это показалось со стороны, а спасал ее. В том месте, где секунду назад играла девочка, ползла ядовитая змея. В последний момент храбрый Хан успел спасти свою маленькую хозяйку, но змея укусила его. К счастью, в итоге все остались живы и здоровы. Девочка оказалась совсем невредимой, а подоспевшие на вызов ветеринары оперативно ввели доберману противоядие, так что он практически не пострадал. Кэтрин нарадоваться не может на своего нового члена семьи, поэтому хочет, чтобы об этой чудесной истории узнало как можно больше людей. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете по поводу этой истории.